Евгений Боротынский. «Прощай, отчизна непогоды». Читает Павел Беседин. Прощай, отчизна непогоды, печальная страна, где дочь любимая природы, безжизненна весна, где солнце нехотя сияет, где сосен вечный шум, и море рев, и все питает безумие мрачных дум, где отлученный от отчизны враждебною судьбой изнемогал без укоризны изгнанник молодой, где позабыт молвой гремучей, но все душой пиит своею музою летучей. Он не был позабыт. Теперь для сладкого свидания спешу к стране родной. Воображение, край изгнания последуют за мной, и камни мшистые громады, и вид полей нагих, и вековые водопады, и шум угрюмый их. Я вспомню с тайным сладострастием пустынную страну, где я в размолвке с тихим счастьем провел мою весну, но где порою жители неба наперекор судьбе не изменил питомец Феба ни музам, ни себе.